Всем здравствуйте. Случилась беда, так как я счастливый обладатель все-таки лифана Бриза. Беда приходит, сука, неожиданно. Лопнул, блядь, один вот такой торсион, блядь. Верхний, нахуй. Вот. Или, блядь, как называют его, передний. Передний, задний. По цене новый. 300 рублей разница. Только, блядь, даже в магазине не знают, в чем разница у них. Они абсолютно одинаковые, насколько мы там в магазине поняли по размерам. Ну, один 3300, другой 3600. Это в Омске. Иномарка 55 магазин. Вот. И получается, что выбивал торсион и столкнулся с такой бедой, что ни хрена ничего не выбивается. Вот получается. Вот торсион. Здесь он крепится в балке в ухе. А здесь вот, блядь, в рычаге. Вот в этом ухе. Чтобы это выбить, ну, изначально нужно открутить здесь сухо гаечку, вот гравирок, шайбочка, вот это, блядь, тоже хуй знает, что это такое, блядь. О, блядь, хуёвость. Вот. И, значит, она у меня не открутилась, эта шляпа, здесь вкручена. Я нахуй выбил так, как это торсион выбил. Греем здесь ухо, греем в рычаге ухо с помощью какой-нибудь хуйни, кувалдочки. Выбиваем один, второй при необходимости. Когда достал, блядь, рычаги нахуй отсюда, это был пиздец. Здесь, блядь, вывелось оно. Все заржавело, блядь, здесь вон нахуй жопа полная. Внутри там вообще беда. Здесь аналогично все царапано, блядь. Это подшипник, когда посыпался, все начало царапаться. Второй, блядь, этот палец. Аналогично. Палец стоит 1800 в интернете. Ну, так как сейчас у нас пандемия коронавируса, хуй чё, блядь, когда приедет, ну. Так, значит. Подшипник ступицы, блядь. Разобрался, пока я, нахуй, снимал барабан. Второй нормальный, этот, блядь, херовый, нахуй. Стоит 650 рублей в Омске. Вот. Значит, купил новые подшипники. Вот. Наружный. Это, блядь, внутренний, нахуй. Два подшипника, нахуй, ставятся. Игольчатые, блядь. 350 и 250. Цена, нахуй. Ебо полнейшее. Этот подшипник проходит у вас, блядь. Блядь, если 15 тысяч пройдет, нахуй, это будет вообще прям хорошо. Если есть возможность, не ставьте подшипники эти, блядь. Закажите себе трубки, блядь, купите. В интернете есть видео, где там мужичок, блядь, вытачивал с капролина, блядь, или с чего, нахуй. Их будет само то. Либо латунные втулки заместо них. Что это ебло полнейшее. И на конце ставится, блядь, в самом начале, где рычаг. Вот такой, блядь, сальник, нахуй. Тоже ебло полнейшее. 100 рублей стоит. Вот. И берите не китайское, а либо от Citroёn, либо, блядь, от Peugeot 306, 206, я точно не знаю. Либо целиком балку в сборе, только не китайскую. С Англии у нас в Омске стоит 17 тысяч в сборе. Сука, блядь. На разборке. Но они занимаются поставками из Англии. Говорит, 17 тысяч, говорят, вообще люто. Все говорят, что лучше не китайское брать, блядь. С Европы, блядь, брать. Если есть, конечно, такая возможность внутри. Полнейшая оливерды. Вот это, блядь, когда-то был сальник. Вот он, блядь. Подшипник, нахуй. Вот эти, блядь, иголочки, нахуй, от подшипника. Это полный пиздец. Если у вас начала стучать балка задняя, блядь, не поленитесь сразу подшипники поменять, чтобы не доводить, блядь, вот до такого, что это пиздец. Торсион, блядь, сука, лопнул резко, неожиданно. Сейчас все в процессе. Пальцы хуй знает, когда будут, ну. Возможно, придется самим, нахуй, вытачивать, брать какую, надо посмотреть, какой металл получше подойдет. Там полнейший срач. Здесь маленько подубрал. Вот здесь сальник ставится. Наружный подшипник.
внутренний подшипник. Получается, вот здесь внутренний подшипник. Здесь потоньше, 41 миллиметр. Здесь, блядь, я померю, говорят 45, но у меня почему-то 46. Возможно, обойма закаталась, прикипела. Здесь сальник. Резиночки вот под амортизатор стоят 50 рублей. У меня такой, блядь, амортизатор. Еще рабочий. Это не надо новый покупать. На этом все. Спасибо, всего доброго всем.